Геннадий Владимирович Храпунков родился 22 июля 1949 года в городе Оха, Сахалинской области. В 1975 году начал творческую деятельность в Хабаровском театре юного зрителя им. Ленинского комсомола. В 1978 году окончил Хабаровский государственный институт искусств и культуры. Позже играл в Хабаровском театре драмы и Ростовском театре юного зрителя. В 1985 году вошел в труппу Московского театра «Эрмитаж», где прослужил более четверти века, став одним из ведущих актеров театра. Умер 7 октября 2013 года. Отпевание прошло 10 октября 2013 года в храме Успения Пресвятой Богородицы в Москве. Большая Косинская улица, 29, похоронен на Фининском кладбище близ Балашихи.